Переход татарской письменности на латинскую графику одобрен и поддержан президентом этим летом на Конгрессе татар. Первая татарская энциклопедия должна была выйти на латинской графике. К выводу о необходимости все пришли, а теперь надо это утвердить соответствующим решением законодательного органа или указом президента. Вопрос о введении латинской графики в Татарстане был поднят уже в начале 90-х. Второй Всемирный конгресс татар, прошедший в Казани в 1997-м, рекомендовал республиканским властям принять закон о восстановлении татарского алфавита на основе латиницы. И 15 сентября 1999 года Госсовет Татарстана принимает закон о восстановлении татарского алфавита на основе латинской графики, который вступает в силу 1 сентября 2001 года. С января 30 года в Татарии все школы начали обучение родному языку на основе латинской графики. Новый алфавит получил название Енолиф и просуществовал 12 лет. Сегодня в Госсовете состоялись парламентские слушания по проекту закона о восстановлении татарского алфавита, основанного на латинской графике. В некоторых татарских гимназиях в качестве эксперимента школьники уже пробуют изучать язык, основанный на латинском алфавите. По словам министра образования Фариса Харисова, уроки ребята усваивают легко. Помогает и то, что латинские буквы им давно знакомы, так как параллельно с татарским в любой средней школе изучают английский, французский или немецкий языки. Здесь два направления. Первое – вернуть Енолиф, не внося в него изменений. Второе – вернуть Енолиф, но реформировав. Учитывая все перемены, которые произошли в нашей общественной жизни за последние 60 лет. Другая проблема – финансирование. Согласно законопроекту, переход растянется на 10 лет и завершится в 2011 году. На все предполагается затратить 115 миллионов рублей бюджетных денег. Однако многие депутаты считают, что эта сумма явно завышена. Эти цифры неверны. Некоторые министерства и ведомства почуяли возможность даром отхватить себе деньги. Урвать – это халявщики. Стремление урвать дешевые простые деньги под видом перехода. Третий аспект проблемы – политический. Переход на латинскую графику должен стать еще одним доказательством суверенизации Татарстана, его духовным единением с другими странами тюркоязычного мира. Новый татарский алфавит условно называется Енолиф-2 от названия первого татарского латинского алфавита Енолиф, который использовался в 20-х годах прошлого века. У латинизированного татарского алфавита нашелся целый ряд критиков. Латиница никому не нужна. С таким заявлением выступил сегодня депутат Госдумы Сергей Шашурин. Совет Госдумы сегодня принял решение вынести на рассмотрение два варианта изменения закона о языках народа Российской Федерации. Один из вариантов предполагает запрет на использование любой письменности, кроме кириллицы. То есть латиница в скором будущем может быть запрещена. По словам Сергея Шашурина, использование латиницы все равно, что, цитирую, «отказаться от всего цивилизованного и как талибаны разъезжать на ишаках». В итоге 15 января 2002 года Государственная Дума России внесла поправку в Федеральный закон о языках народов России, которая установила, что графической основой государственного языка России и всех государственных языков республик, входящих в Российскую Федерацию, является кириллица. А еще через 2 года, 16 января 2004 года, действие татарстанского закона о переходе на латиницу было приостановлено Конституционным судом России. Окончательную точку в вопросе поставил Верховный суд Татарстана. 28 декабря 2004 года он признал закон номер 2352 о восстановлении татарского алфавита на основе латинской графики недействующим. Таким образом, просуществовав чуть более 5 лет, с 22 января 2005 года татарская латиница образца 1999 года официально перестала использоваться. Вот эта политика, политика запрещения народом, чем писать, какими буквами писать, действительно это угрожает безопасности России. Потому что будут после этого, значит, если все это так пойдет, разногласия между народами. После оглашения решения глава Госсовета Татарстана Фарид Мухаммедшин сообщил, что власти республики не намерены больше обращаться по данному вопросу в какие-либо суды, включая европейские. На память о неудавшейся попытке остались лишь несколько изданных учебников на латинице да уличные таблички с названиями. После опубликования нового закона о языках вот такие таблички фактически окажутся вне закона. Как долго они еще провисят, будет зависеть от дальнейших действий Татарстана.